Всем привет! Сегодня будет костер на озере Увильдым. Это будет чистящий костер и костер для снятия депрессии. Вот сейчас я немножечко буду прикармливать полянку духов, а вы между тем можете загадывать свои желания, просить прийти к вам духов рода, духов места, и вы можете прямо присоединяться к этому месту, прям сделать вдох, выдохнуть через рот, и прямо вот так вот, когда я кидаю, призвать духи места, духи рода, придите и помогите мне здесь и сейчас. И я за всех вас ложу угощение для духов, такую вафельку, потому что духи леса, они ждут хлебушка, конфеток, вкусняшек. Они ждут чего-то такого вот удивительного, того, чего нет в лесу. Вот такой вот костерчик будет. Сейчас я поставлю. Начинаю собираться. Напротив прям. Вот с этой стороны. Он специально просто оставил. Вот сейчас костерчик разгораться начнет немножко. А я немножко расскажу, что костер будет сегодня для снятия депрессии, немножечко такая небольшая половинка. И потом будет костер на очищение и исцеление заболеваний. Почему я костры бью сейчас на исцеление заболеваний и на чистку? Потому что очень много людей вокруг меня, кто болеет ковидом. И очень хочется помочь людям, допустим, вот с каждым индивидуально я не могу работать, у меня нет столько сил, времени нет столько. А вот
для того, чтобы помочь, я жгу костер, потому что на костре я могу сделать в разы больше, чем я делаю в индивидуалке. Просто, может быть, не все это понимают, не все это знают, но это вот так. Вот, смотрите, вот здесь вот у меня камушек. Не знаю, видно, не видно, там, посмотри. Вот камушек, да, вот это камушек-проводник. Вот он вот такой вот. Я вот этот проводничок прям положу сейчас перед телефоном, потому что этот проводничок поможет вам присоединиться ко мне лучше, а мне к вам.
закончилось. Прям вот возьмите, подышите. Несколько раз сделайте вдох носом, выдохните ртом. Сделайте еще раз вдох носом, выдохните ртом. Сейчас будет вторая часть костра. Себя прямо берете вот так вот ручками и все в огонь. Ножки мысленно встряхиваете в огонь. Спинкой вот так вот кружитесь над костром, вокруг костра. Выдыхаете все злое, больное, ненужное в костер. В общем, вот сейчас у вас будет такая работка.
каждого есть какой-то дух болезни. Прям так и обратитесь. Дух, который вызывает у меня болезнь. Я предлагаю тебе покинуть мое тело, расстаться со мной отныне и навсегда. Потому что сейчас дальше я призову дух огня и попрошу сжечь тех духов болезней, которые живут в вас. Предложите своим болезням, своим неприятностям, колдовству, магии покинуть вас добровольно. Иначе все это будет сейчас сожжено в костре.
Еще раз выдохнули через ротик, все стряхнули в огонь. И мысленно пошли по часовой стрелке вокруг костра набирать энергию. И сейчас вся мощь, вся сила огня, вся мощь и сила воздуха и воды, которая рядом, и земли, которая у меня под ногами, наполнит ваше физическое тело энергией и здоровьем. И можете выдыхать. Хо! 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 Я благодарю духов этого места, благодарю дух костра, птички, которые поют, белочки, которые прыгают. Я перестала стучать, и птички перестали. И дятел замолчал. М? И дятел замолчал. Угу. Костерчик догорает. Тут вот такая красота. Такое вот озеро красивое. Там вдалеке горы. Собираемся сегодня поехать на гору, на Сугамак. Ну, не знаю, хватит сил, не хватит. Ну, на этом все.
С вами была я, Ахмерова Елена. Все. Всех девочки люблю. Все можно будет посмотреть в записи. Пока-пока.